Собор вблизи. Совершенно потрясающие фигуры, созданные из мрамора. Их очень много. Видимо, делались они, понятно, не в течение одного года и не в течение двух лет, потому что сам собор строился в течение 500 лет. А вот это исключительные красоты, кованые ворота, железные, и тоже очень много сюжетов. Которые здесь располагаются Вот это вот Христос Потом Дева Мария с младенцем Потом Вознесение То есть вся абсолютная история Которая связана с Иисусом Христом Вот это вот Ефреемская звезда Вот Ну слов нет Слов нет Слов нет Потому что все это исключительной красоты произведения искусства каждую скульптурную композицию можно разглядывать наверное в течение э, многих часов а вот здесь вот э, есть э, какие-то сюжеты какие-то части которые блестят люди подходят и обязательно дотрагиваются до этих мест Вот у одного святого носик совершенно блестящий. У другого вот здесь вот рука, видимо, Мария Магдалена, Иисус Христос. И когда он ее прощает, здесь вот э, такие они блестящие. А это нога. Нога. А Иисус Христос его э, приковывают к кресту. И вот здесь вот он э, такие вот... Блестящие такие у них ножки, коленки, исключительной красоты. Где-то что-то, наверное, еще блестит, но туда руки паломников, руки зрителей просто не дотягиваются.